В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Президент Украины Петр Порошенко надеется, что после выборов в Верховной Раде удастся создать конституционное большинство для реализации ключевых реформ. Это большинство должно быть конституционным, потому что программа реформ предусматривает определенные изменения, подчеркнул глава государства. Ключевым индикатором будет то, готовы ли мы на сегодняшний день к решительным последовательным, немедленным реформам. Если кто-то идет для того, чтобы деребанить должности, нам с ними не по пути. Если кто-то идет для того, чтобы строить новое государство, альтернативы этому у нас нет. Депутаты не захотели упростить процедуру голосования для военнослужащих в зоне АТО. Пять раз спикер парламента ставил соответствующий законопроект на голосование и все безрезультатно. Больше 214 голосов так и не удалось набрать. Президент Украины Петр Порошенко отреагировал на саботаж парламентариев, назвав их безответственными и аморальными. Сказал, что еще раз убедился в правильности решения распустить этот парламент и пообещал сделать все возможное, чтобы военные все-таки смогли воспользоваться своим правом голоса на предстоящих выборах. Подробнее о последнем дне работы депутатов седьмого созыва в материале наших корреспондентов. Депутаты на внеочередное заседание идут неохотно. Кворума в сессионном зале нет. Спикер дважды дает время для сбора парламентариев. То трех не хватает, то одного. После чего пригрозил доской позора. Все депутаты, которые не будут зарегистрированы, не будут зарегистрированы под лозунгом ⁇ За кого нельзя голосовать ⁇ будут напечатаны в голосе Украины. С просьбой опубликовать во всех областных и районных газетах. Точка. С горем пополам депутаты все же сходятся. В зале зарегистрировано 240 народных депутатов. Мы продолжиму нашу работу. Отсутствие коллег комментирует по-разному. Кто-то в округе пиарится, кто-то побоялся возможных провокаций под парламентом. Однако анонсированного десятитысячного агрессивного митинга не было. Под раду пришли только бойцы батальона Киев-1 с единственным требованием: чтобы дали возможность проголосовать нашим ребятам. Хоть мы военные, но мы имеем право на это. Однако еще с утра стало понятно, шансов принять этот закон мало. Документ предусматривает, что в день голосования командир может подать в ближайший участок список подчиненных, а к тем военным, которые не могут покинуть блокпост, по возможности подъедут представители участковой избирательной комиссии. Против таких новаций выступили фракции Партии Регионов и «Батьковщина». Неограниченное количество бюллетеней будет заполняться где-то в подворотнях, в лесопосадках. Еще раз повторю: это не будут голоса наших солдат. Это будут голоса, сфальсифицированные специально в пользу авторов этого закона. За счет изменения законодательства кто-то хочет набрать дополнительные голоса. Эти манипуляции грязные, они никому не нужны. Право голоса депутаты военным не обеспечили. Зато позаботились об инвалидах и ветеранах а то в их пользу выделили 9 миллионов гривен из которых 7 миллионов направят на протезирование бойцов также парламентарии приняли долгожданный закон о вынужденных переселенцев из крыма и донбасса им будут выдавать на полгода специальные справки справка выдается мгновенно ее не надо ожидать определенный срок там 30 дней как когда-то было Государственной миграционной службы требования выдавать день в день мы заходим в период зимний и сейчас надо урегулировать вопрос россии этих людей. Правительство обещает каждому зарегистрированному переселенцу предоставить финансовую помощь на аренду жилья. Семья может, Семья может получить в месяц 2400 гривен. На нетрудоспособного человека 884 гривны. На трудоспособного – половина от этой суммы. Выплаты будут осуществляться в том случае, если временно перемещенное лицо приходит и регистрируется в центре занятости. Сложности у депутатов возникли с медицинскими вопросами. Парламентарии не хотели голосовать за направление в больнице вакцин против туберкулеза, которые закупило еще предыдущее правительство. Премьеру пришлось призвать к совести. Вы не голосуете за то, чтобы дать возможность 509 тысяч вакцин, которые соответствуют законодательству, которые ожидают люди, отправить в больницу и провести вакцинацию против туберкулеза. Ну ум есть? Ну, разум есть. Депутаты голосуют, однако требуют включить в повестку дня и законопроект об упрощенной процедуре оформления наследства. Согласно документу, сельским жителям для решения этого вопроса не обязательно ехать в район. Можно все решить на месте, в сельсовете. Спикер идет на компромисс, но с одним условием. Я обращаюсь ко всем народным депутатам, я надеюсь, ответственным, чтобы не получилось так, что мы сейчас проголосуем этот закон, и многие депутаты уйдут из зала получать наследство. Так и получилось. После голосования ряды в зале поредели. Поэтому принять закон о временном запрете трансляции российских сериалов и фильмов о героизме силовых структур страны-агрессорки так и не удалось. Видимо, этот вопрос придется решать новоизбранным депутатам. Ведь в таком составе парламент собирался для работы в последний раз. Анна Каменева, Оксана Апрушка, Андрей Коваль, Александр Котельникова, Олег Павличенко, Бтб. Служба безопасности Украины разоблачила диверсионно-террористическую организацию и предотвратила акции по дестабилизации ситуации в стране, спланированные российскими спецслужбами. Преступники планировали захватить административное здание органа власти и местного самоуправления. У злоумышленников изъяты ПЗРК, противотанковые гранатометы, реактивные огнеметы и гранаты. Также подтверждена причастность российской стороны к организации провокации 14 октября этого года возле Верховной Рады Украины службы выкрыла контрразведка СБУ разоблачила и предупредила замысел иностранных спецслужб по дестабилизации ситуации в Украине путем террористических актов относительно высших должностных лиц страны, диверсии на объектах критической инфраструктуры, организации массовых беспорядков при участии пророссийских настроенных граждан за участью проросійски налаштованных громадян. Организация должна вас одержать силовое и политическое крыло для выполнения следующих задач. Проведение массовых народных выступлений в городе Харькове, Киеве, особенно во время предвыборной кампании. Проведение силовых, террористических и диверсионных действий. Взрыв, который произошел в Донецке, имел колоссальный уровень мощности, сообщил спикер АТО Владислав Селезнев. По его словам, причина отсутствия подробной информации о происшествии является то, что Донецк сегодня полностью заблокирован и подконтрольный боевикам ДНР. По предварительным данным, взрыв произошел в районе Донецкого казенного завода химических изделий. Сильная взрывная волна прокатилась по всему городу. Во многих зданиях вылетели стекла и оконные рамы. Шесть мирных жителей города получили осколочное ранение. Сейчас Горсовет уточняет подробности происшествия. Отмечу, что завод занимался изготовлением промышленной взрывчатки, сборкой ракет и утилизацией старых боеприпасов. И в Донецке звуки залпов и взрывов слышны практически во всех районах города. В течение дня террористы неоднократно обстреливали наши позиции в районе населенных пунктов Каменка, Редкадуб, Малоорловка, Никишина и Авдеевка, сообщает пресс-служба АТО. Обстановка в районе Мариуполя и на юге зоны проведения операции под контролем украинских силовиков. Также сообщается об атаках на Донецкий аэропорт. Неконтролируемые террористические вооруженные формирования дважды пытались штурмовать позиции сил АТО на территории Донецкого аэропорта. При поддержке минометов и гранатометов совершили атаки на наши позиции. Обе атаки боевиков были отбиты. Потерь среди украинских военнослужащих нет. На Донбассе продолжается борьба за власть и сферы влияния между различными группировками террористов, сообщает ВСНБО. Так, между незаконным вооружением формированием «Восток», российскими казаками и боевиками оплота продолжается вооруженное столкновение. Также в СНБ подчеркнули, что боевики постоянно грабят торговые точки. Это вместе с отсутствием централизованной доставки товаров и недостатком денег у населения привело к неконтролируемому росту цен на продовольственные товары. И учитывая то, что украинские войска надежно держат оборону, террористы пытаются расшатать ситуацию с помощью местных жителей, распространяя листовки с призывом помешать передвижению сил АТО. Со стороны террористов усилилось информационно-психологическое давление на мирных жителей временно оккупированных боевиками территорий. Это делается для дискредитации силовых структур Украины и препятствования их действиям. В частности, в поселке Толоковка Донецкой области выявлены анонимные листовки с призывами к местным жителям блокировать передвижение подразделений вооруженных сил Украины. Совет ЕС осуждает многочисленные нарушения режима прекращения огня на Донбассе и возлагает на Россию ответственность за вывод незаконных вооруженных группировок, военной техники, бойцов и наемников. Об этом говорится в выводах Совета Евросоюза по вопросам иностранных дел, которые были сделаны в Люксембурге. Кроме того, Совет ЕС высоко оценил принятие Верховной Рады законов об амнистии и о временном местном самоуправлении. Министры иностранных дел ЕС призвали все стороны обеспечить безопасный и неограниченный доступ к мету 100 катастрофы малазийского самолета, чтобы возобновить расследование. И также Совет заявил о важной роли специальной мониторинговой миссии ОБСЕ в реализации Минского протокола и Минского меморандума. Украина и Еврокомиссия согласовали общую позицию на завтрашние газовые переговоры с Россией. Стороны договорились, что результатом переговоров должно стать промежуточное соглашение, которое будет гарантировать поставки газа в Украину и стабильность его транзита в страны Евросоюза этой зимой, сообщили в НАК «Нафтогаз Украины». Документ должен содержать четкие гарантии касательно поставок «Газпромом» согласованных объемов топлива в Украину и расчетов «Нафтогаза» за поставленный ресурс. Договоренность предусматривает необходимость подписания между «Нафтогазом» и «Газпромом» документов, обязательных к исполнению обеими сторонами и исключающих односторонние изменения. Тепло в каждый дом. Президент Украины поручил Кабмину до конца текущей недели начать отопление всех без исключения домов в стране. Петр Порошенко обратился к вице-премьер-министру, министру регионального развития, строительства и жилищно-коммунального хозяйства Владимиру Гроссману с просьбой дать соответствующие инструкции на места. Согласно вашему поручению, сегодня я направлю совместное письмо в Минрегионов и Министерство топлива и энергетики о том, чтобы начинали отопительный сезон в соответствии с температурами. Я буду вас информировать дважды в день о том, как идет пуск тепла, в каких регионах. И, конечно, мы очень четко под ответственность глав областных государственных администраций будем контролировать эту ситуацию. Для того, чтобы каждый орган местного самоуправления в каждом городе запустил вовремя, так как вы сказали, техническую готовность стопроцентно. Национальный банк Украины продолжает выводить с рынка неплатежеспособные финансовые учреждения. Сейчас регулятор проводит стресс-тесты для 35 крупных банков. 15 уже проверено, выводы по остальным 20 будут готовы до конца месяца. Больше о ситуации в банковском секторе расскажет Наталья Пругар. Украинская банковская система избавляется от неплатоспособных и так называемых схемных банков. Этой болезни, по словам первого заместителя НБУ Александра Писарука, уже более 10 лет. К сожалению, раньше для очищения системы не хватало политической воли. Дальше тянуть с оздоровлением нельзя, но и бояться этого процесса не стоит, уверены в НБУ. В результате украинцы получат более консолидованную и устойчивую банковскую систему, способную противостоять внешним угрозам и кризисным явлениям. Мы четко настроены на вывод неплатежеспособных банков из системы, а также тех банков, которые занимаются отмыванием денег. Не стоит думать, о, опять какой банк вышел, о, вновь банк. Так это проблема. Банковская система у нас плохая. Вывод банковой системы в дальнейшем приведет к ее улучшению. Регулятор уже заканчивает анализ проведенных стресс-тестов 35 крупнейших финансовых учреждений, чтобы выяснить, кому нужно помочь и провести докапитализацию. По итогам мониторинга первых 15 банков общая сумма потребностей в дофинансировании составляет 56 миллиардов гривен. Стоит отметить, что из этих 56 миллиардов гривен почти 12,5 – с половиной – это докапитализация государственных банков, а около 20,5 – с половиной – потребность банков с иностранным капиталом. Если вы возьмете этого во внимание, то потребность в докапитализации частных украинских банков она достаточно умеренная в капитализации приватных украинских банков, она досить помирная. Александр Писарук отметил, что 6 из 15 банков вообще не нуждаются в финансовой помощи. Соответственно, 56 миллиардов, по сути, предназначаются только 9 банкам. Результаты стресс-тестов по остальным 20 крупным финансовым учреждениям будут готовы уже до конца этого месяца, обещают в НБУ. Но уже сейчас ясно, что их потребность до капитализации на порядок ниже, около 10 миллиардов гривен. Что же касается касается укрепления банковской системы, то, по мнению Романа Шпека, финансовым учреждениям в первую очередь нужно отказаться от нецелевой деятельности. Тогда не будет стоять вопрос не только о ликвидации, но и даже о временной администрации. Банки заниматься банковским бизнесом. Банки должны заниматься банковским бизнесом, а не заниматься производством стали, выращиванием цыплят или зерна. Невозможно верно оценить риски в банковском секторе, если банки финансируют бизнес своих акционеров. Business, своих Вывод неплатежеспособного банка с рынка – это все же крайняя мера, вызванная накопившимися дисбалансами. Как сообщили в фонде гарантирования вкладов, с начала года в зону их ответственности поступило 26 банков, в половине сейчас введенные временной администрации. При этом фонд использует все возможности для того, чтобы найти инвесторов. Чего ожидать по этим 14 банкам, которые находятся на временной администрации, пока говорить рано. Идет работа по поиску потенциальных инвесторов. Могу сказать, что есть один такой реальный претендент на образование переходного банка. Потенциально еще несколько изучается на предмет возможности продажи банка в целом инвесторам. И еще несколько у нас есть заявок по банкам на передачу активов и пассивов. При этом и в фонде, и в Нацбанке уверенно заявляют, денег на выплаты гарантированных сумм всем вкладчикам неплатежеспособных банков хватает. А для того, чтобы усилить финансовую систему Украины, в НБУ готовят и несколько законодательных инициатив. Они будут направлены на облегчение процедуры консолидации активов, слияния и поглощения, а также гармонизируют законодательство в плане защиты прав кредиторов. Но все эти законопроекты будут представлены на суд уже нового парламентского корпуса. Наталья Пругар, Даниил Городецкий, БТБ. Национальный банк Украины вводит в обращение новой памятные монеты. 70 лет освобождения Украины от фашистских захватчиков. Изготовлены они из серебра и Низильбера. Номинал на монеты 20 гривен, тираж 2000 штук. Из Низильбера выпустили 30 тысяч монет номиналом 5 гривен. На аверсе изображен малый герб Украины и букет из васильков, колосьев и красного мака. По центру строки знаменитого стихотворения Павла Тычины «Я утверждаюсь». На реверсе разместили стилизованную композицию. Две женские фигуры олицетворяют собой скорбь, утрат и радость победы на фоне карты Украины. Курс российской валюты продолжает падение. За доллар дает уже 41 рубль 30 копеек. Руб. Евро в России достиг рекорда а стоит дороже 52,5 рублей. На пике российской валюты повлияли снижение кредитного рейтинга Федерации агентства Мудис вместе с локальным спросом на валюту в условиях западных санкций. Ну, я боюсь, что может быть стагнация, связанная как с падением цен на... Нефть, так и ослабление рубля. Ну, видим, что цены начинают потихоньку расти. А так, в принципе, особо не замечаем это. Как бы на коммунальные услуги все это не отразилось. Ну, соответственно, квартиру снимаем, поэтому может подняться цена на съемное жилье. И в России впервые за последние пять лет упали реальные зарплаты. Об этом свидетельствуют данные Росстата. Россияне стали зарабатывать меньше на 1% по сравнению с сентябрем 2013 года. Основная причина – инфляция. С начала года она превысила 10%. Существенный вклад в нее вносит подорожание продуктов. Кроме того, в России остановился рост номинальных зарплат, особенно в бюджетном секторе. Экономисты предупреждают, что девальвация рубля и самоизоляция России приведут к к ползущему сокращению доходов. В свою очередь это негативно отразится на потребительском поведении, сбережениях и в конечном итоге на уровне жизни россиян. В завершении нашего выпуска об ожидаемых событиях вторника 21 октября. До встречи. Генеральный директор государственного концерна «Укроборонпром» отчитается о результатах стадней работы на должности главы объединения. Как обеспечить безопасность на востоке Украины во время внеочередных парламентских выборов, расскажут представители Министерства внутренних дел, Центральной избирательной комиссии и Службы безопасности. Плюсы и минусы сотрудничества Украины с Международным валютным фондом обсудят эксперты за круглым столом.